Мы рады вас приветствовать. Сегодня уже 17-й день. Сегодня уже мы понимаем, что мы близимся к концу, у нас осталось совсем мало тем. И сегодня мы с вами поговорим на одной из самых животрепещущих тем для христианских семей. И это не про интим, это про совместное чтение Библии и молитву. Скажите, что у вас не так. Наверное, очень много споров в семьях происходит на эту тему. Очень много. И я могу вам сказать, как человек, который работает с семейными парами, это одна из самых основных претензий мужа, чаще жены к мужу. И очень большой камень преткновения. Вроде бы, казалось бы, такая духовная вещь, а через нее столько проблем в семьях. И хочу сказать одну интересную вещь, что совместная молитва и чтение Библии – это не построение, это не строение. Мы не строим через это отношения с Богом. Отношения с Богом мы строим лично, в тайной комнате, в личных отношениях с Богом. А через совместную молитву и чтение Библии мы не строим отношения с Богом, мы утверждаем их. И мы свидетельствуем нашим домашним, что у нас есть отношения с Богом, и мы свидетельствуем. Это как мы приходим на воскресное служение, в воскресенье, то есть всю неделю мы что-то делаем, чем-то заняты, и тут мы приходим на торжественное воскресное служение в церковь. Воскресное служение – это не место, где мы строим свои отношения с Богом. Это место, где мы уже показываем то, что у нас есть. А личные отношения с Богом мы все-таки строим в тайной комнате наедине с Богом. Мое наблюдение, что для женщин, для жен, это очень болезненный вопрос, вопрос совместной молитвы. Часто так получается, что, не знаю почему это, но чаще всего инициатором активной духовной жизни становится жена. И жена вечером: давай помолимся вместе, давай помолимся вместе. И муж воспринимает это, вот вспомните себя, как воспринимает муж. Я не говорю сейчас за всех мужей и жен, я говорю сейчас за часто то, что происходит в семьях. Как воспринимает муж просьбу жены: давай вместе помолимся? Он воспринимает это в штыки, он воспринимает и начинает думать, мне или защищаться, или нападать. Но когда муж предлагает жене помолиться вместе, то все в доме расцветает, жена расцветает. Вот задайте себе вопрос, почему так происходит. Да, когда муж говорит «давай помолимся», всем становится хорошо. Когда жена говорит «давай почитаем Библию и помолимся», муж воспринимает это как контроль, критику, видит в этом какой-то подвох, и надо с этим что-то делать. И он начинает либо оправдываться, либо засыпать, либо вести себя как-то так, что жене это не нравится. И у жен, у наших женщин, прям болит сердце от того, что этого не происходит. Что в такие моменты происходит внутри мужчины, внутри его сердца? Он верующий, он любит Бога, он не собирается отступать от своей веры, от Бога, он продолжает быть верующим. Запомните, мужчина не собирался отходить от Бога, но почему мужчина, муж воспринимает так остро, когда жена предлагает? Муж, он священник в доме, он пастор, как пастор для семьи. Это никто не отменял, об этом написано в Библии. Но он тоже подвержен атакам. И от кого? В первую очередь, наверное, от самого себя. И когда мы пытаемся взять инициативу на себя в семье и сказать «давай помолимся» или «давай почитаем Библию», часто муж может воспринимать это как «я что, не делаю это? Я что, сам не в состоянии разобраться, когда нам читать Библию и молиться?» Может быть, это немножко и детская позиция, но она все равно имеет место быть. И когда мы берем на себя инициативу по организации семейной жизни духовной, то мужья могут воспринимать это как критику. И я не говорю, что мы не должны это делать, потому что инициатива чтения Библии и молитвы в семье, она все равно будет от кого-то исходить. Не бывает такого, что у нас на двоих одновременно не сходит озарение, и мы падаем на колени, хватаемся за Библию и начинаем молиться. Это нормально, когда инициатива исходит от кого-то. Но как часто она исходит от одного человека? Стало ли это уже каким-то
моделью, что только один предлагает семье почитать Библию или помолиться, либо мы делаем это по очереди, по вдохновению, по тому, как складывается ситуация. И показатель того, как мы вдохновляем друг друга к духовной жизни, является показателем того, какие отношения вообще есть между нами, насколько они развиты, насколько они построены друг с другом у нас отношения. Если не выработана такая добрая привычка, традиция проводить время в совместной молитве и в совместном чтении Библии, то она за 2 дня просто так не выработается. Этому нужно не то чтобы учиться, это нужно прививать, прилагать к этому старания. Как написано в Библии, если помните, что как мы можем возлюбить Бога? Мы должны возлюбить Бога всем сердцем. Есть 4 категории любви к Богу, если вы помните. Всем сердцем, всей душой, всеми силами и всем разумом, всем разумением своим. И вот так мы проявляем эту любовь дома в совместной молитве и в совместном чтении Библии. И дьявол, он особенно сильно будет атаковать этот момент. Вообще быть верующим человеком непросто. Не просто лично идти за Богом, не просто читать Библию, молиться. Дьявол всегда будет подсовывать нам какие-то вещи, атаки. Мы сами можем быть в какой-то суете, в лени, непостоянные, неутвержденные в каких-то вещах. И мы, жены, тоже таким вещам подвержены. И не только наши мужья. Нет такого, что я еще не видела ни одной очень-очень духовной жены, вот здравой, такой мудрой, у которой регулярно молится, читает Библию, что у нее муж, ну вот вообще просто никак в этой теме. Я редко такое вижу. В основном 2 супруга двигаются в этом одинаково, синхронно. И если кто-то один начинает, не побоюсь этого слова, быть выскочкой в духовной жизни, то это, наверное, говорит больше не о его духовном развитии, а это больше говорит о том, что близкие душевные отношения с мужем, они не построены правильно. И в первую очередь совместная молитва и чтение Библии нужно для свидетельства для твоей семьи о качестве и о характере твоих личных отношений с Богом. Чтение Библии с молитвой – это как показание, это как показатель того, какие у тебя отношения личные с Богом и свидетельство для духовного мира, что мы верующие. Чтение Библии и молитва – это не заповедь. Нет такого, что мы должны пожениться и вместе молиться. Ну, будем откровенны. Пожениться и молиться. Пожениться, Рифма да. прям. Ну, нет такого в Библии. Никто от нас этого не требует. Но это хорошая вещь. Она должна быть в нашей семье, потому что она позволяет нам строить отношения с Богом, вести свою семью к Царству Небесному. Это хорошая вещь, она должна быть. Но это не заповедь. Но мы должны помнить одну вещь. Написано в Библии, что где 2 или 3 собраны во имя Мое, там и я посреди них. Это обетование, которое дал нам Бог. В молитве есть сила. И когда мы вместе, в согласии становимся перед Богом, мы получаем ответ на свои молитвы. Мы ставим защиту над нашим домом. Это очень хорошая вещь, когда мы учимся вместе молиться, и Бог слышит такие молитвы больше, так написано в Библии. Вопрос остается, спасемся ли мы, если мы не будем проводить семейные молитвы. Я думаю, что спасемся. Муж спасется, жена спасется, мы все-таки верующие. Но вопрос остается в детях. Дети, что они видели? Что видели дети в семье? Они видели только папу и маму верующих в церкви, а дома? Были ли мы дома верующие для детей? Показали ли мы своим детям, что мы любим Бога не только в тайной комнате, но и явно? Как дети могут увидеть, что мы любим Бога? Когда мы в церкви такие же, как и дома, а дома такие же, как и в церкви. Когда нам не нужно перестраиваться, принимать какой-то облик и одевать какие-то маски. Когда дети видят, что мы умеем молиться друг за друга. Когда дети видят нас читающими Библию и стоящими на коленях. Когда дети видят, что есть какие-то семейные нужды или семейные благодарности Богу, и мы это возносим вместе в кругу семьи, это важное свидетельство и показатель для наших детей. И мы должны также детям своим и домашним своим показывать, что мы любим Бога всем разумом своим, всем сердцем и душой, всем сердцем своим и всей душой своей. Дети не наблюдают за нами. Какие мы в церкви и какие мы дома. Если мы в церкви одни, а дома мы совершенно другие, дети не будут хотеть такого Бога. Дети не будут идти за таким Богом. Они просто не будут понимать. Может, они и захотят, но им будет сложно разобраться. Их путь будет он сложный.
Да, и в первую очередь молитва, чтение Библии — это наше свидетельство нашим детям и нашим домашним о том, что у нас уже построены и развиты личные отношения с Богом. Но эта тема никогда не должна становиться манипуляцией в отношениях друг с другом. Мы всегда говорим о том, что сначала душевное, а потом духовное. И чтение Библии и молитвы — это все-таки духовная вещь. И не у всех мужей и жен есть возможность приходить в духовное единство друг с другом. Есть разные периоды жизни, есть неверующие мужья, есть неверующие жены, но это не значит, что мы не муж и жена. И в первую очередь, как сказал Иисус, сначала душевное, а потом духовное. И, возможно, будет такое, что у нас не будет духовного единства с нашим мужем и женой. Какое-то время. Я думаю, что это вопрос времени. К сожалению, да, такие вещи могут быть. Мы все в разных браках состоим. Но близкие отношения с мужем и женой, они обязательно должны быть. И не забываем о том, что семья может освящаться и одним членом семьи. Написано, что неверующий муж и неверующие дети могут освящаться женой верующей. И неверующая жена, она может освящаться верующим мужем. И даже если мы не всю жизнь неверующие, а бывают просто тяжелые моменты в нашем хождении за Богом, мы слабеем, мы теряем веру, мы, может быть, даже впадаем в какой-то грех, и другой человек, муж или жена, он покрывает нас, он ходатайствует за нас. Но если нет, не развита вот эта привычка приходить в присутствие Божье, молиться и пропитывать себя Словом Божьим, то кто будет нас поддерживать? Кто? И очень важно нести ответственность тогда лично за себя. Я должен строить свои личные отношения с Богом, чтобы если что-то в моей семье случится или случается, я мог понести это бремя духовное, эту ответственность. Потому что мы все равно приходим к Богу не как муж и жена. Вот мы приходим к Богу просто как человек. Я не приду к Богу и не скажу, у меня есть свидетельство о браке. Вряд ли Бог на него посмотрит, даже больше на небе не будет, до женатых и неженатых. Там вообще это не имеет значения, по сути дела. Я буду отвечать перед Богом за свою духовную жизнь, за свое спасение. И муж будет отвечать за свою духовную жизнь и за свое спасение. Так давайте же будем свидетельством для наших детей, что мы верующие люди. И для наших мужей и жен. И для наших домашних, да, для наших мужей и жен. Ищем Бога в личной комнате, в тайной комнате и показываем нашего Бога в семье. И на этом у нас сегодня мы заканчиваем и ждем с нетерпением завтрашнего дня.